Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Добрынинская. Для вашей безопасности держитесь за поручни. Будьте осторожны, выходя из вагона. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Павелецкая. Будьте вежливы, уступайте места инвалидам, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Таганская. Будьте осторожны, выходя из вагона.
Таганская. Переход на Таганско-Краснопресненскую линию и станцию Марксистская. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Орская. Станция Курская. Переход на Арбатско-Покровскую линию и станцию Чкаловская. Выход к Курскому вокзалу и второму диаметру. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция Комсомольская.
Комсомольская. Переход на Сокольническую линию. Выход к железнодорожной платформе Каланчевская и вокзалам Ленинградскому, Ярославскому и Казанскому. Уважаемые пассажиры, при выходе из поезда не забывайте свои вещи. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – проспект Мира. Будьте осторожны, выходя из вагона. Проспект Мира. Переход на Калужско-Рижскую линию. О подозрительных предметах сообщайте машинисту. Осторожно, двери закрываются. Следующая станция – Новослободская. Будьте осторожны, выходя из вагона.
Новослободская. Переход на станцию Менделеевская.